Здравствуйте, дорогие! Я сейчас у замка. Давайте я вам попробую его показать. Это абсолютно такой декоративный замок, он сделан искусственно. То есть не имеет никакой исторической нагрузки. Просто человек захотел выстроить такую красоту. Здесь очень красиво, здесь павлины. Здесь на входе встречает царь. Я выложу фотографии. Очень красиво на самом деле. Просто хочу поделиться с вами такой красотой. Посмотрите. Я была там в подземелье. Там такой длинный стол, рыцари, все как нужно. Будто в масонской ложе какой-то побывала. Или вот тамплиеров. Ну, в принципе, это одно и то же. Смотрите, там такая красота просто неописуемая. И сидите дома, ходите по разным интересным местам. Я уверена, что в ваших странах есть очень много красивого. Нужно просто это уметь находить. Делитесь также своими такими видео интересными. Я люблю красоту. И если мне что-то понравится, возможно, я побываю в вашей стране. Смотрите, какой интересный памятник. Ватиканская шишка или шишковидная железа. Так, еще что вам интересненько здесь показать? Здесь есть часовня. Вот, я в ней фотографировалась. Боже, там настолько замечательно. Действительно, все сделано вот как в средние века. Очень замечательно. Здесь даже есть озеро свое. Люди ходят, туристы, такие же, как и мы. Смотрите, что у меня там сзади остается. Там озеро есть, там есть лебеди. Посмотрите повнимательней. Сейчас поднимемся наверх. Я вам покажу эту часовню. Она меня привлекла больше всего, так же, конечно, как и подземелье. Потому что я очень люблю такие места, просто обожаю. Захотелось человеку роскоши, не стал там горевать, что сейчас не средние века, он просто себе выстроил, представляете? Вот я тоже хочу, если честно. Смотрите, какие статуи. Вот. Вот. И вот, собственно, сама мечеть. Не мечеть, а часовня. Извините. Попробую здесь что-то вам снять, но здесь достаточно темно. Если вы что-то увидите... О, прекрасно видно. Смотрите. Просто супер. Стол мне очень нравится. Здесь львы на стульчике. Не видно их, к сожалению. И я буду первая женщина, которая вошла в такой алтарь. Я первая женщина, кто туда вошел, и ничего плохого не произошло. Опять провокация для нашей православной церкви. Я же АДС, я все могу. Женщина не может осквернить что-либо. Это женщины, к сожалению, могут осквернить. Давайте я вам еще немножко красоты покажу. Видите, какой фонтанчик здесь также. Здесь повсюду фонтаны, и только красота, цветы. Боже, я обожаю окружать себя такими вещами. Оказаться в центре такой красоты, что может быть еще лучше. Давайте я вам покажу с этой стороны замок. К сожалению, здесь люди. Так, смотрите. Настоящий, все, я принцесса.